Рейтинг Трампа обвалился на фоне войны с Ираном. Трамп просит еще 200 миллиардов на продолжение конфликта. На России хотят выступить якобы посредниками, но при этом надеются, что война с Ираном продолжится как можно дольше. Ведь это деньги от продажи нефти, о которых Путин так мечтает. Какая ситуация на Ближнем Востоке, как война влияет на мировую экономику? Все это обсудим с Аббасом Галямовым, политологом. Аббас, здравствуйте. Здравствуйте. Я знаю, что вы сейчас находитесь в Израиле. Какая сейчас обстановка? Ну, знаете, конечно, нельзя сказать, что совсем мирная. К сожалению, обстрелы есть, и в некоторых случаях даже гибнут люди. Общее число погибших, по-моему, составляет 17 человек. Вот буквально вчера пожилая пара погибла. У них в квартире не было бомбоубежища собственного, но в старых домах их нет. И они спускались на первый этаж и не успели. Ну, на первый этаж, там, где общественное бомбоубежище. И не успели, и прям прилетело там туда, на лестничную площадку, где они находились. Да, вот пожилая пара супружеская погибла. Вот, поэтому нельзя сказать, что, конечно, тишь да гладь, да Божья благодать. Но если вот вывести за скобки такой гуманитарный аспект, то, конечно, ничто по сравнению с тем, что было в прошлом году во время, значит, 12-дневной войны между Ираном и Израилем, которая имела место в июне прошлого года. Тогда залпы иранские, счет ракетам, выпущенным за раз, шел на многие сотни. Ну, то есть пара залпов на несколько сотен ракет в день, это была норма, да, или те же несколько сотен распределялись на большее число залпов, более мелких. А теперь, в день, условно говоря, 20 ракет выпускают в залпе, одна-две ракеты. Поэтому, это скорее так беспокоит, да, чтобы люди не забывали. То есть, скорее, такое на психологию давит. А что касается военных объектов, то, по-моему, вообще ничего поражено не было. Вот. Один раз аэропорт Бен-Гурион, там повредили пару самолетов, которые там стояли на приколе. Вот. Это гражданский аэропорт, наверное, его можно считать как некоторым образом мишень. А, по-моему, больше ничего такого не было. Вот. В общем, их ракетные возможности, конечно, сейчас, возможность наносить удары, конечно, очень сильно пострадали. И теперь они это дело, скорее обозначают, что жив еще курилка, дескать, да, чем реально наносят удары. По сравнению, во всяком случае, с тем, как их самих утюжат союзники, вот, ответы у них очень жидкие. Как-то так. Давайте поговорим о Трампе. Сейчас вот Newsweek пишет о том, что рейтинг одобрения Трампа обновил исторический минимум, имеется в виду в плохом сенсе, и поддержка экономической политики Трампа упала до минус 29%. В принципе, действия Трампа одобряют лишь 26% американцев, и 67% выражают недовольство тем, как Трамп сейчас ведет внешнюю политику в том числе. Как вы считаете, эта война повлияет на исход выборов, которые вот будут в Конгресс, или же все-таки Трамп рассчитывает, что как раз к началу выборов эта война завершится американская победа и будет как раз преподнесен, знаете, такой вот горячий обед американцам к выборам? Конечно, до выборов еще далеко, и за это время война, конечно, завершится тем или иным образом. Вот. Трудно себе представить, что аятоллы смогут сопротивляться еще полгода. Вот. То есть, может быть, они формально не сдадутся, да, но будут уничтожены все их военные и ядерные возможности. Да, и в этом смысле союзники признают, что, в общем, так сказать, у змеи вырваны жало, там, да, вырваны ядовитые зубы, она более не опасна, и в этом смысле можно прекратить. Да, то есть это тоже, в общем-то, успех, хотя, конечно, падение режима и, так сказать, начало демократических преобразований в Иране, это было бы лучше. Да. В общем, в зависимости от того, каким будет результат, собственно говоря, так люди и будут воспринимать Трампа. Если результат будет признан
удачным, то, конечно, в смысле рейтингов дела немного улучшатся. Если дела будут признаны не очень удачными, ну, конечно, это ударит по нему. Вот. То есть рано еще подводить итоги, так сказать. Война идет всего лишь ну, менее 3 недель, 2,5 недели. И, знаете, ну, с учетом того, что это большая страна, там много гор, там есть где спрятаться, есть где замаскировать военные объекты. В общем, вообще в целом это очень милитаризованный режим. Он, без малого 50 лет они готовились к войне. Они все свои деньги вкладывали не в мирное строительство, не в рост уровня жизни населения, да, не в развитие науки, а вот фундаментально, во всяком случае. Да. То есть понятно, что какие-то изыскания в области вот, значит, тех вещей, которые связаны с утилитарной потребностью в производстве, например, ракет, там, значит, они это делали, не то чтобы совсем науки нет, но понятно, это вот все носило такой очень утилитарный, прагматический характер на конкретных направлениях только. А в целом, ну, конечно, нация, страна деградировали за это время. Вот, и, в общем, они готовились к этой войне. И да, и поэтому за 3 недели положить их на бок так, чтобы они уже не в состоянии были почти отвечать, ну, то есть их ответы очень жидкие. Вот. Ну, собственно, они поэтому и стреляют по тем странам, которые вообще не имели отношения к делу и на них не нападали. Да, потому что, ну, Израиль достать руки короткие, да, и все-таки в Израиле мощная система ПВО, Израиль давно привык воевать, и, в общем, отработано уже, так сказать, все здесь более-менее. Да, и поэтому стреляют по там, условным Эмиратам, которые никогда в жизни не воевали и не готовились к этому, да, и, соответственно, для них это шок. Именно потому, что, ну, хоть какой-то эффект надо произвести. Да, то есть пусть даже мы не нашего обидчика, так сказать, достанем, да, вот, а каких-то случайных людей, ну, хоть так, так сказать. Ну, вот. Ну, то есть так себе стратегия, ведь на самом деле они настроили против себя арабов. Вчера советник президента Эмиратов выступал публично, а потом и глава МИД, значит, эмиратского примерно в том же ключе высказался, что, ну, значит, Иран повел себя, значит, по-свински, и мы теперь, ну, очевидно, показались по одну сторону баррикад с Израилем, да, мы сближаемся, нас не Израиль бомбит, нас бомбит Иран, казалось бы, братья, так сказать, мусульмане, а нет. Вот, и поэтому, значит, множество утечек в СМИ идет о том, что и Эмираты, и Саудовская Аравия, и другие страны региона, за исключением Омана, у Омана своя собственная там позиция, они пытаются по-прежнему пока еще подольститься к Ирану. Вот. А все остальные, ну, занимают все менее проиранскую позицию, все более антииранскую позицию и, в общем, неформально ведут разговор. Много было утечек по этому поводу, что прямо просят Трампа не останавливаться. Да, поэтому Иран, ну, как бы еще жив, в общем, но избрал настолько неадекватную стратегию, что сам своими собственными действиями ухудшает свою ситуацию, приумножая число людей, заинтересованных в падении этого режима. Теперь все страны залива, строго говоря, значит, они кровно заинтересованы уже в том, чтобы аятоллы не пережили этой войны. Да, потому что пока, если режим этот устоит, ну, про инвестиционный климат в странам залива можно будет вообще забыть. Какой нормальный инвестор туда пойдет? Они же просто посмотрят на эти сгоревшие дата-центры, которые там Amazon выстроил, да, или на разбомбленные эти гостиницы и марины. Вот, и просто скажет, ну, за каким чертом, да, я поищу более спокойное место, куда можно будет вкладывать деньги. Да, ну, вот все, что на что они делали ставку в последние десятилетия, это все, так сказать, псу под хвост. Да, как они будут торговать нефтью? Ну, у Саудовской Аравии есть порты за пределами Персидского залива, а Эмираты, Бахрейн, Кувейт, Катар, им что делать? Вот, Иран ведь, продолжая себя закапывать, заявил, Махбер сегодня заявил, значит, о том, что мы после войны, дескать, пересмотрим свое отношение к статусу Ормузского пролива. Ну, так, абстрактно высказался, но, значит, понятно, что намек на то, что мы там, значит, окопаемся и будем там хозяйничать, и будем сами решать, кого пропускаем, кого нет. Да? То есть это опять речь идет о том, что просто вот эти страны, а это богатые страны, у них много денег, да, они, в принципе, если начнут вкладываться против тебя,
ну, у тебя куча лишних проблем появится. И вот эти страны теперь в очередной раз убеждаются, что все, с Ираном на одной планете, с Ираном нынешним, нам уже не жить. Да? Нам, может быть, не нравится Израиль, нам, может быть, не нравится Америка, но не они угрожают нам, а нам угрожает Иран. И поэтому вот аятоллы себя сейчас закапывают, понимаете? Вот, и лишают себя собственных перспектив. Поэтому они еще сопротивляются, но стратегии оптимальной они найти не смогли, это очевидно. Вот, действуют совершенно не оптимальным для себя образом. Вот. В общем, возвращаясь к Трампу, конечно, надо понимать, что даже если будет успех, американцы это все-таки не россияне, да, это другая нация. Она все-таки гораздо более модерновая, ориентированная на ценности, а не на достижения. То есть россияне, как и любой архаичный социум, к сожалению, россияне, конечно, архаизировались за последние 25 лет очень сильно. То есть весь тот путь, который они прошли в 90-е годы в направлении модерна, они там отмотали назад очень сильно. Да, и поэтому там, конечно, как и в любой другой архаичной нации, доминирует культ успеха. То есть значительная часть проблем путинских с рейтингами, которые сейчас, конечно, налицо. Доверие 32%, это в ЦИОМ, посмотрите. Вот, 2/3 россиян не доверяют уже своему начальнику, вообще-то. Да, я имею в виду открытый вопрос, тот, который релевантный. Так вот, значит, эти проблемы путинские, они связаны с такой, знаете, просто с неэффективностью. Да, то есть ты не справляешься с теми задачами, которые на себя взвалил, да, поэтому мы в тебе разочарованы. А если бы ты был эффективным, все нормально. А то, что ты делаешь плохие вещи, несправедливые вещи, так это не важно. Да? То есть у россиян вот так формируется их предпочтение, да, через успех. А американцы-то они не такие. То есть если ты делаешь неправильную вещь, но при этом успешен, это не заставит нас тебя любить. Очень небольшой процент американцев, я думаю, меньше четверти. Да, вот они такие, как россияне, так сказать, да, вот ориентированы на культ успеха. Для всех остальных, то есть успех на самом деле важен, но все-таки важнее то дело, которое ты делаешь, оно правильное или неправильное. Вот яркий пример, например, история с арестом Мадуро. То есть по Ирану еще непонятно, чем закончится, рано подводить итоги, да, но вот история с Мадуро, крайне успешная. То есть бескровная для американцев совершенно операция, блестящая прямо вот, как на выставку, что называется, да, прямо в учебники вписывая, вот, как должны проводиться спецоперации. И тем не менее, большинство американцев, относительное большинство, высказались против нее, то есть они не поддержали эту операцию. Да? Вот в России, когда Путин оттяпал Крым, значит, в 2014 году, совершенно такой вот беспредел, да, что называется. Но рейтинг взлетел прям ракетой. Это действительно так. То есть подавляющее большинство россиян это дело одобрило. Да, а то, что там международное право пострадало, да и черт с ним. Вот. А американцы, несмотря на то, что успех еще более успешный, чем в случае, так сказать, с Крымом, то есть территория не захвачена, они не ставили перед собой задачу захватывать территорию, да, поэтому, но диктатор арестован, то есть минимум энергозатрат, и страна, значит, новое руководство страны уже поменяло свой курс на проамериканский, да, прям блестяще. А одобрили это дело, там цифры от недели к неделе плавали, конечно, но в любом случае что-то около трети избирателей, да, а что-то в районе 50% относительное большинство сказали, что нет, мы это не одобряем, да, поэтому надо понимать, что даже если вот этой операции будет нынешней в Иране будет сопутствовать, значит, такой очень большой серьезный успех, блестящий успех, типа режима аятолл рухнет, все равно само это по себе, сам факт успеха не запустит рейтинг Трампа в небеса. Да? Будет корректировка в сторону плюса, но она не будет носить судьбоносный характер. Вообще надо понимать, что в основном все-таки определяется значит, отношение американцев к президенту тем, что он делает на их внутренней арене. В первую очередь экономика, инфляция, значит, проблемы миграции, вот эти кризисы, связанные с тем, насколько активно надо использовать вот эти силовые ресурсы для того, чтобы, так сказать, там наводить порядок. Видите, они там уже своих стали стрелять, да, местные миграционные службы. Вот. То есть это ключевые вопросы. И не случайно вы
вот сейчас процитировали, значит, свежие данные, да, там же речь идет как раз об отношении людей не просто к Трампу, а именно к тем действиям в области экономики и борьбы с инфляцией, которые он предпринимает. И там, да, там у него действительно серьезная проблема. Ну, для того, чтобы вот здесь смягчить ситуацию, конечно, ему надо добиться либо смены режима, либо заключения с остатками режима, кто там жив остался. Значит, слава богу, Израиль их очень быстро прореживает, поэтому, как сказал недавно на днях Трамп, там переговоры просто не с кем вести уже, их всех убило. Так вот, значит, все-таки заключить либо, значит, сменить режим, либо заключить ядерную сделку с остатками этого режима, с тем, чтобы успеть снять санкции, с тем, чтобы вот снятые санкции, да, понятно, приведут к изменению психологии, так сказать, на рынке, да. Ух ты, сейчас иранская нефть на рынок хлынет, она же, ну, ее же много, да, и нефть, и газ, и природный газ, и СПГ, ну, это богатая страна с мощным потенциалом в части экспорта. И поэтому, значит, вот это будет очень серьезным фактором, который будет давить на рынок вниз, чтобы цены пошли вниз. И если это произойдет, тогда, да, вот этот фактор очень сработает, конечно, уже на Трампа, потому что, повторюсь, именно снижение цен ждут от Трампа в первую очередь американские избиратели. Вот. Вы заговорили уже об эффективности кремлевского руководства. Мне очень интересна сейчас их риторика. Активно, я не знаю почему, но активно сейчас начинают убеждать россиян в том, что Путин — это стабильная власть. Вот посмотрите, что творится в мире, говорит Володин, а у нас-то в стране все хорошо, все спокойно, и это именно благодаря Путину. И при этом россияне, ну, то есть все больше и больше под давлением, информационный вакуум создается. Как вы считаете, почему сейчас, и Песков, кстати, у него тоже вот где-то такая же риторика проявилась, почему сейчас понадобилось убеждать россиян, активно причем, в том, что Путин — это хороший вариант? Ну, потому что все плохо. Потому что россияне все больше в этом сомневаются. Понимаете, даже, ну, я уже упомянул падение рейтинга до 32%, то есть менее трети. Никогда у него не было, вот если взять этот показатель в ЦИОМовский открытый вопрос о доверии, никогда так низко он не падал, понимаете. А на пике в 2015 году он, этот показатель превышал 70. Был то ли 71, то ли 72, то ли даже 73, ну что-то чуть выше 70. Понимаете, а сейчас 32. Ну, более чем двукратное падение. Стыдобище. Вот. Вчера еще лояльные, значит, околовластные всякие активисты, вот военкоров, да, почитайте, что там творит, например, вот этот пресловутый Илья Ремесло, может быть, вы уже слышали. Ну, это у него фамилия такая Ремесло, то есть это такой околовластный активист, мерзкий тип, который, значит, доносчик такой, стукач, типа Мизулиной, да, который сделал себе имя вот на, значит, борьбе с российской оппозицией. Ну, то есть всецело всегда там поддерживал Путина, понятно, поддержал войну. Вот. И тут он вдруг, начиная, ну, где-то пару недель назад он начал там писать, что не будет голосовать за «Единая Россия», а вчера он перекинулся, позавчера уже, получается, перекинулся с «Единой России» на Путина и стал требовать Путина под суд отдать. Вообще это, вот, это такой, ну, показатель, вот. То есть в этих вчера еще лояльных группах очень сильно множатся протестные настроения, не растет недовольство. Ну, прям очень серьезное разочарование, да, потому что, повторюсь, война всех достала, надоела, уже никакой Донбасс им никому не нужен, и Крым уже на самом деле не нужен даже. Вот, значит, а Путин, ну, то есть Путин, вот если раньше казалось, что он занимается тем, что мы одобряем, то теперь он занимается точно тем, что то, что мы не одобряем, да, вместо того, чтобы заниматься тем, что нам нужно, улучшением нашей жизни, потому что экономика ухудшается, все связывают это с санкциями, все понимают, что, конечно, это следствие, опять же, того курса, который проводит Путин, который со всеми переругался, а теперь, значит, ну, в итоге, значит, экономическое давление, с которым мы сами не справляемся, то есть та экономическая машина, которую выстроил Путин, оказалась слаба, внешнеполитическая машина слаба, слушайте, ну, то Асад, то Мадуро, то теперь он Хаминеи грохнули.
Да? Ну, то есть всех наших союзников утюжат как хотят, а мы, так сказать, стоим, руками разводим. Ну, то есть фейк на фейке, да, фейковая армия, фейковая внешняя политика, фейковая экономика. И, конечно, это все, ну, так сказать, тяжким бременем ложится, тяжким грузом ложится на сердца россиян, которые теперь ранее были преисполнены любви к начальнику, а теперь преисполнены, так сказать, горечи и разочарованием. Вот, оказался наш отец не отцом, как говорится, ну и так далее по тексту. Вот, и поэтому приходится там Володину теперь, выпучив глаза на, ну, это их принцип, их пропаганды, да, вот на голубом глазу, так сказать, отрицать реальность. А если не будете брать, отключим газ. Ну, на самом деле не газ, а в тюрьму посадят. То есть главный инструмент их пропаганды — это репрессии сейчас, да. То есть надо пустить пыль в глаза, да, значит, типа заявить, что у нас стабильность. Хотя ни черта ну, люди никакой стабильности это не видят. Стабильность — это хорошо, а когда все стабильно плохо, так это не стабильность, а уже гниение какое-то, да, застой. Ну, в лучшем случае застой. Вот, ну, а типа, кто не согласен, тех, пожалуйста, в тюрьму, да. Поэтому бесконечное закручивание гаек, поэтому какие-то фантастические сроки. Ну, вот я приводил этот пример. На прошлой неделе в Хабаровске женщине дали 17 лет колоний за то, что она 14 листовок сорвала. Листовок, где военкомат зазывает россиян заключить контракт и отправиться на СВО. Вот она, ну, будучи антивоенно настроенной, срывала их. Чекисты не поленились, посчитали, 14 листовок сорвала, 17 лет колонии. Больше, чем по году за одну листовочку, понимаете? Вот. Это вот и есть теперь главный способ, так сказать, сохранения лояльности населения. То есть никакой лояльности нет уже, да, но есть страх. Вот как Калигула, знаете, пусть ненавидят, лишь бы боялись. Как-то так. Как вы считаете, вот после того, как закончится война на Ближнем Востоке, как это повлияет на самого Путина? Я имею в виду, как-то его, возможно, попросят уйти, возможно, его попросят уйти с территории Украины, или же наоборот, это его усилит, и он сможет продолжать войну еще какое-то определенное количество времени, я имею в виду усилит с точки зрения, что нефть сейчас дорожает и, соответственно, накачивает российский бюджет. Но после того, как война закончится, нефть перестанет дорожать, понимаете? Вот, и поэтому Путин заинтересован в том, чтобы эта война продолжалась, но он не заинтересован в том, чтобы она закончилась, тем более, если она закончится победой союзников и поражением его союзников, я имею в виду Израиль и США, да, и поражением его союзников Айатолл. Вот. А все основания предполагать, что именно такой результат, значит, в конце концов и будет иметь место, в общем-то, эти основания есть. Ну, может, то есть не прямо сейчас рухнет режим, но сейчас он претерпит такие, значит, ну, то есть такие травмы получит, да, которые, то, что называется, несовместимы с жизнью, поэтому долго все равно не протянет. И, значит, вот, ну, это для Путина будет серьезнейший внешнеполитический удар. У него союзников и без того немного, по пальцам одной руки можно пересчитать. Вот, ну, станет на одного, причем серьезного союзника, станет меньше, да, и вот это же геополитическое поражение, все это видят. Повторюсь, Венесуэла, Сирия, Асад, и теперь Иран. Ну, то есть, если раньше в какой-то момент все страны третьего мира, которые были недовольны Западом, а там недовольных Западом всегда традиционно очень много, смотрели на Путина как на луч света в темном царстве, значит, и потирали руки и думали, ну ничего, сейчас к Путину прижмемся, он нас, так сказать, и обогреет, и накормит, и, значит, и защитит, если надо будет. Ну, в общем, Россия щедрая душа, как говорится. А теперь все смотрят на это, уже третий кейс, когда союзников Путина уничтожают американцы, а Путин ничего сделать не может. Ну и понимает, что все это тоже фейк оказывается. То есть он громко говорит, значит, да, а дело-то не делает. Вот. Когда дело доходит, в кусты сразу же. И то, что сейчас они делают значит, с нефтью, активно продавая ее вместо иранской, ну это по сути предательство союзника. Предательство Ирана, понимаете? То есть Иран сделал ставку на дестабилизацию мировых рынков, а Путин их пытается стабилизировать. Ну, понятно, не из любви к Америке, а из любви к самому себе, то есть пытаясь подзаработать на этом. Но, тем не менее, по отношению к стратегическому вообще-то партнеру, да, они договор о стратегическом партнерстве подписали. И вот поведение по отношению к стратегическому партнеру, ну, буквально-таки скотское, такое, ну, в высшей степени потребительское, да, вовремя предать — это не предать, а предвидеть, как говорится.
Вот. И все это видят, все понимают, что, в общем, Россия, так сказать, говорит красиво, а дело-то делает плохо. Вот. И это, конечно, способствует ослаблению международных позиций России. То есть она возвращается к тому статусу, в каком была в 22 году, когда вот только началась война, все были в шоке, и Россия очень сильно маргинализовалась. Потом по ходу дела, усилиями Трампа, особенно в прошлом году, но она так демаргинализовалась чуть-чуть. Вот сейчас снова опять все это движется в этом направлении. И Украина сейчас стала также, мне кажется, незаменимой для партнеров, потому что у нас есть вот эти технологии противодействия беспилотникам, и хотя Трамп говорит, что нам украинских технологий не нужно, мы и сами с усами, но как бы есть 10 стран, которые готовы сотрудничать с Украиной, в том числе и Израиль, кстати, заинтересован в том, чтобы Украина помогла. Как вы видите сейчас роль Украины на международной арене, не только в контексте нашей войны, но и в контексте конфликта на Ближнем Востоке? Ну, очевидно, что позиции Украины укрепились. Во-первых, действительно возникла очередь из желающих изучить украинский опыт, использовать украинские наработки в части борьбы с беспилотниками. И да, вы правы, среди этих стран есть и, ну, во-первых, богатые монархии Персидского залива, во-вторых, да, есть и Израиль. Ну, то есть Израиль как раз на этой неделе у Нетаньяху должны состояться телефонный разговор с Зеленским, а Израиль выразил заинтересованность в изучении украинского опыта. Да, поэтому, конечно, вот, ну, до этого были предположения, что украинцы, вот, они воюют, у них появился опыт, которого больше ни у кого нет, да, значит, и поэтому, ну, типа, они теперь чемпионы мира, некоторым образом, вот в этой части, в военной области, да. Но раньше это была теория, так сказать, ну, то есть на уровне экспертов это рассуждали об этом, но на практике это как бы вот никак не фиксировалось. А теперь, когда все, уже контракты заключаются там, да, и уже, ну, до дела дошло, то есть вот разговоры переходят в плоскость реальности. И это, конечно, очень сильное укрепление позиции Украины. Это, конечно, привет, как говорится, Путину, большой успех в области демилитаризации Украины, каковую, как известно, он ставил в качестве одной из главных задач. Вот. Демилитаризовали, да не демилитаризовали, получается. Вот. Не получилось, не пошла Федора за Егора. И, значит, вторая составляющая, она связана, она чуть более абстрактный характер носит, но на самом деле это все равно очень такая фундаментальная вещь. Дело в том, что вот то, как Иран обошелся со странами Персидского залива, это, конечно, шокировало всех. И их самих, и европейцев, там, ну, вообще всех наблюдателей. То есть, ну, никто не ожидал, что значит, мир в районе Персидского залива окажется, ну, настолько, так сказать, хрупким. Да? И вот эта хрупость, то есть понимание вообще появилось, что, ну, а мир-то крайне нестабилен, в нем вообще возможно все самое худшее. Ну, то есть до этого на это ощущение работал Путин, да? Путин, который организовал войну в Европе, которую там не видели черт знает сколько, вот, и такую полноценную войну межгосударственную, не какой-то там этнический конфликт, таковые время от времени случаются, а настоящая полноценная межгосударственная война, и с фронтами, так сказать, и так далее. И вот это был первый шок. Но тогда еще многие европейцы закрывали глаза, ну, как Орбан такие вот, Путин-ферштейры. Ну, дескать, это исключение из правил. Надо просто вот Путину удовлетворить, отдать ему, что он хочет. И все, и снова будем жить как раньше. А то, как вдруг рухнула вся система, значит, ну, я имею в виду такая вот эта модель, построенная на, значит, добыче углеводородов и трансформирование вот этого богатства в, значит, там, в новые сектора экономики, значит, за привлечение инвестиций. Ну, вот эта модель, значит, стран Персидского залива, она рухнула сейчас. Ну, то есть выяснилось, что ты можешь там что-то строить, а потом, значит, безумные, оказавшиеся неподалеку, значит, люди там все это у тебя уничтожат. И поэтому теперь, ну, все в мире, ну, как бы начинают понимать, что надо заботиться в первую очередь о безопасности. Ну, то есть, что толку строить там Амазоны какие-то, у себя дата-центры, да, если их завтра разбомбят. То есть, сначала надо обзавестись системами ПВО, вот, а потом уже думать,
И это опять повышает спрос на Украину. Я имею в виду сейчас уже не конкретно вот там в области конкретных технологий, да, а в целом, ну то есть Украина для европейцев это теперь такой союзник, которого прям вот надо заполучить. Если раньше украинцы ходили за Европой и говорили, ну примите нас в Евросоюз, а те там воротили нос и думали, а вот принять или лучше не надо принять, а на каких условиях принять. Ну теперь складывается ситуация, когда уже наоборот. Евросоюзу Украина нужнее, ну я уже не буду говорить, что нужнее, чем самой Украине Европа. И Украине Европа тоже нужна во многих смыслах. Но Европе Украина тоже вот прямо теперь позарез нужна. То есть вот заполучи такого союзника, как Украина, вот стань Украина членом ЕС, и вот ты уже за спиной, так сказать, спрятался. Как раньше за американцев прятались, на американцев сейчас надежды мало. Да, как раньше за американцев прятали, ну теперь вот за Украину можно прятаться будет. Да, и в принципе, ну классно. Вот теперь уже понятно, зачем нам все это. Вот. Поэтому спрос на Украину в этом смысле тоже вот нынешняя дестабилизация в целом, которая вот раньше в одном месте мы ее имели, на, значит, российско-украинском направлении, а теперь мы ее получили масштабно вот в регионе Персидского залива. Да, вот множащееся число вот факторов нестабильности создает спрос на такие страны, как Украина, в качестве союзников. Ну, на самом деле, мне кажется, что это, знаете, вот та часть украинской войны, которая сейчас переходит на Ближний Восток и которая действительно может помочь нам быстрее завершить и российско-украинскую войну. Аббас, спасибо вам большое за разговор. Зрителей наших хочу попросить, пожалуйста, поставьте лайк этому видео. Традиционно напишите, откуда вы нас смотрите. Конечно же, пишите свои вопросы нашему гостю. Возможно, какие-то вопросы или какая-то тема осталась еще не раскрыта. Нам очень важно, что вы думаете касательно этого разговора. И, конечно же, все читаем, все видим и учитываем в наших следующих стримах. Аббас Галямов, политолог, был гостем этого стрима. Аббас, вам большое спасибо. И вам большое спасибо. Всего хорошего. Берегите себя.